The Russian Union of Grain Exporters says Russia will bring a record volume of wheat harvest to the world market if sanctions on Russia grain are lifted. А в целом мы за прошлый сезон собрали 121 миллион тонн зерна и, соответственно, вывезли на экспорт 38 тонн зерна, в том числе 30,7 тонн пшеницы. Это достаточно большой показатель, но в этом сезоне мы ожидаем еще больших показателей, в том числе рекордного сбора пшеницы. То есть он должен превысить 87 миллионов тонн. Собственно, на этом сходятся как Минсельхоз России, так и экспортеры зерна. Вот. И оценка экспортного потенциала составляет порядка 50 миллионов тонн зерна на этот сезон, который вот только начался. И, соответственно, из них более 40 миллионов, а точнее 40,7 миллиона – это сбор пшеницы. Это экспорт пшеницы. Соответственно, это довольно амбициозная задача, особенно в сегодняшних условиях. Мы искренне надеемся, что мировое сообщество пойдет навстречу, и те санкции и скрытые барьеры, которые на сегодняшний день действуют в отношении российских поставщиков зерна и в отношении российского зерна в целом, будут сняты. Собственно, Россия мировой лидер в поставках пшеницы на мировой рынок. Знаете, продовольственный кризис – это глобальный вопрос, и его сложно рассматривать в каком-то краткосрочном периоде, даже в течение одного зернового года. И если здесь мы найдем компромиссное решение, если мы действительно будем совместно уделять больше времени борьбе с мировым голодом, а не каким-то политическим интригам, то, конечно же, мы выполним свою задачу, мы поставим на мировой рынок рекордный объем урожая пшеницы. Rusgrain Union's members are the largest local and international companies, which account for more than 70% of grain exports of Russian origin.